на конкурс «День читай стихи». Исполняет Ашима Валена, ученица 6 класса, школа номер 7, город Саров. Константин Симонов, ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины? Ты помнишь, Алёша, дороги Смоленщины? Как шли бесконечные злые дожди, как кринки несли на усталые женщины, прижав, как детей, дождя и груди, как слезы они вытирали украдкую, как вслед нам шептали «Господь вас спаси!» И снова себя называли солдатками, как старь повелась на Великой Руси. Слезами, измеренной чаще, чем верстами, шел трак на пригорках, скрываясь из глаз. Деревни, деревни, деревни с погостами, как будто на них вся Россия сошлась. Как будто за каждой русской околицей крестом своих рук ограждая живых, всем миром сойдясь, наши прадеды молятся за в Бога неверящих внуков своих. Ты знаешь, наверное, все-таки родина не дом городской, где я празднично жил, а эти поселки, что дедами пройдены, с простыми крестами их русских могил. Не знаю, как ты меня с деревенскую дорожью тоску от села до села, с ордой слезой и песней женскую, впервые война на проселках села. Ты помнишь Алешу в бабы Борисова, по мертвым плачу девичий крик, седая старуха в салопчике писал, весь бил, как нас где-то старик. Ну что им сказать, чем утешить могли мы их, но горе поняв своим бабьим чутьем, ты помнишь, старуха сказала родимая, покуда идите, вас подождем. Вас подождем, говорили нам пажити, вас подождем, говорили леса. Ты знаешь, Алеша, ночами мне кажется, что следом за мной ходят голоса. По русским обычаям только пожарище, на русской земле раскидав позади, на наших глазах умирали товарищи, по русским рубахам на нас на груди. Нас пули с тобой пока еще милы, но ты же не поверишь, что жизнь уже вся, я все-таки горд за самую милую, за горькую землю, где я родился, за то, что на ней умереть не завещено, что русская мать нас не родила, что в бой провожая нас русская женщина,